Можете обмінюватися, якщо комусь потрібно ще якийсь жирний маркер. Готово, так і Давайте, і так, я рахую від 10-10. Так. Зараз е складне відповідальне завдання. Відповідальне завдання. Значить, е для тебе найбільше відповідальне завдання. І ти тут у цій команді. Правильно! Зібрати фломастери, давайте поплотуємо. Ми обрали їх для цієї місії. Зібрати фломастери. І зараз будемо представляти роботу. Так, тримайте, хто капітан. І так, ми зараз представимо... Давайте їх кудись. Ну, так, давайте э, першу роботу. Давайте поаплодуємо. Ми спочатку розкажемо, потім ти підеш в народ, в маси і з піар-компанії. Значить, розкажи, як можна умовно назвати цю роботу. Ну, Загалом, ще до назви я поки що не знаю, але скажу, що в фізматі так сталося, що дівчат менше, ніж хлопці. Але... Вижили всіх дівчат. Ви їх витискаєте. Ні, не витискаємо, це поки витискаємо. А, загалом. Хоча, витискає, незважаючи на те, що їх менше, все одно ми вирішили запросити їх самим, як ми. Тобто дівчата, хлопці всі рівні. Поєднує любов і фізмат. До чого? До фізмату. До, фізма. До, До науки. Значить, що це буде проходити? Рівність. Умовна значить, назва цієї листівки рівність фізмату. Давайте поаплодуємо. Давай іди народ з п'ятому пані, а ви поаплодуйте, підтримуйте свою команду. Ваша команда, так? Да? Виходь. Давайте поаплодуємо. Покажи спочатку, а потім він підійде ближче. Всі можна роздивитися. Ну, як ти умовно можеш назвати цю роботу, тут рівність. Дівчата, хлопці. Ну, показує вчителя, вчителі батьки будуть голосувати. Ну. Це наш життєвий путь, до використовувати. Сначала была маленькая девочка, которая там родилась. А, это комиксы, да? Не, это наш жизненный путь, я же сказал. Жизненный <систит> путь. <систит> Смотрим дальше. <систит> Давай. Давай. Можно? <систит> Хорошо. Вот у нас пришел а, девчонка, пришла в дочкой, потому что она тоже самотня, она, она трешки подросла и пришла уже в первом вырасте, в 13-м без бат. Без бат, она Ось ми бачимо, що вона знайшла собі друзів. вона пройшла цей шлях. Ви... А чому у вас дівчата з вусами? Ну а як вони з вуху у вас? Це хвостики. І бачите, з кожним життєвим кроком у дівчат все менше і менше, менше волосся на голові. Залишилося із трьома волосинами. Було набагато більше. Це так, фізмат подія. Життя з фізмаки дуже сложна, нервна, у нас постійно відділення. И, базу, но... и вот мы що что мы с каждым трогом в в лосья и мы становимся. не того, у девчонок, себя прикрашают. так И вот мы видим, что девчонка осталось, но нас и она який шаг? Это просто жах! Так я ему вот. А этапы большого пути Ідіть. И зараз п'ять компаній. Давайте поаплодуємо. Підтримуємо. Більше, більше області. Свою команду. Ну, это трогательное время. Это праздник, который, может быть, немножко, да, в ступеньках в вашу взрослую жизнь. Но я надеюсь, что это очень хороший старт. Потому что физмат — это все-таки старт в хорошую, успешную жизнь. Большое спасибо преподавателям за то, что они вложили свою любовь в наших детей. За то, что они вложили знания в наших детей. Ну и идите, оправдайте все надежды ваших родителей, учителей. И чтобы у вас всегда в жизни был только успех. Я да, очень, Детки наши дорогие, мы вас очень-очень любим. Мы всегда старались вас поддерживать, мы всегда нас очень сильно радовали. И я хочу добавить к словам всем сказанным, я такого ощущения... Но я вам от следующих хочу пожелать, чтобы стены нашего физмата и других подобных лицеев и университетов были украшены вашими портретами. Шановные смерти, обожаемые наши дети. Вы знаете, три года назад, я немножко буду дольше, можно. Три года назад, вы помните, у нас 1 сентября было в Красном корпусе. Да? Это, наверное, э, ну, я не знаю, как до этого, но, по-моему, это был единственный раз. Может, как-то так сложилось. Вы знаете, э, там выступало много разных, э, я так понимаю, с университета и коллекция лицея. И вы знаете, я вышла оттуда и поняла, что в этих детей вселяют надежду. Какую? Вы помните, вам говорили, что вы уже поступили, вы лучшие, вы в гении, вы элита общества. Вы знаете, мы оттуда вышли и поняли, что, ну, наверное, где-то что-то как-то. Ну, сказали, может, не элит. На протяжении трех лет, действительно, этот лицей воспитывал вас элиту. Потому что вы все восемь лет проучились кто в одной школе, кто в другой. И э, мы, э, я так о себе и знаю, там может быть это, вроде центр города, Печерск, неплохая школа. Но там крутой тот, кто пьет и курит. Здесь крутой тот, кто умный. И, и пьет и курит. Вы знаете, на сегодняшний день... Это немаловажно. Да, вы в курсе, сколько детей ушло, да? Ушли после девятого класса, не смогли. Мы сначала вроде как возмущались, но как-то дети ушли. Да, физикам и математике мы еще надо родиться. Вот, поэтому, поверьте, то, что вам сказали в девятом классе, что вы лучшие, что вы самые умные, вы элита нашего общества. Мы на вас надеемся, поэтому мы вам желаем... Что самое главное, чтобы ваши мечты сбылись. Вы поступили, вы жили лучше, чем родители. Не зря говорят, дети должны быть умнее своих родителей. Мы в это верим. Но это еще не все. То есть, дорогие детки, с праздником вас. Теперь, пожалуйста, еще полсекундочку внимания. Вы знаете, я работаю в университете. В другом, не в КНУ знаю много студентов, знаю много преподавателей. Но преподаватели лицея, знаете, я не знаю, или это Советский Союз, или это коммунизация, или это декоммунизация, но они напрочь отличаются от учителей школы и от учителей вузов некоторых. Их работоспособность. Вы знаете, на протяжении всего времени, я так как больше этих, но в совершенно, можно так сказать, давайте так скажем, не очень полную голову по физике детей к нашего лица всех учителей. И напоследок, просто, напоследок. Знаете, мы когда пришли в 9 класс, все учителя, Ирина Яковлевна и Наталья Александровна, говорили, что предыдущие дети Ирины Алексеевны были очень умными, такой класс у нее был крутой, а мы пришли, блин, 6-7 мы самые последние. Да, класс первый, это был в конце.